Мы так часто в роликах своих говорим о том, насколько комфортно жить в Польше, насколько удобно здесь в городах передвигаться и так далее. Но говорить можно сколько угодно. Поэтому мы наконец купили мне велик. И сегодня мы с вами проедемся по всему городу, посмотрим, насколько действительно комфортно передвигаться из одной части в города в другую, как много здесь велодорожек и вообще удобно ли здесь жить. Первая наша задача была доехать до почты. Сегодня их работает всего несколько штук, поэтому мы доехали до галереи Краковской, потому что мне нужно было отправить открытки. Кстати, спасибо большое всем, кто заказывает у меня рисунки, открытки. Это очень помогает, иметь дальше желание рисовать. Это помогает нашему каналу. В общем, я не могла здесь не вклиниться. Вот малая часть моих рисунков. Так что можете не стесняться заказывать открытки, картины, постеры себе в дом или кому-то в подарок. Ссылка будет в описании. И очень важно подписаться на этот канал, потому что если вы подпишетесь, ролик увидит больше людей, YouTube больше будет показывать этот канал, и больше людей сможет посмотреть про Польшу. Поэтому обязательно нажмите кнопку подписаться. Ну и вернемся то, к чему я там сегодня рассказывала. Отправили на почте открытки, и сейчас едем по главной, улице, можно сказать, Кракова. Это по краковским плантам, парку вокруг центра. И чтобы не быть голословной, что здесь очень комфортно и хорошо, мы не будем проезжать только по центру города. Мы проедем через весь город, поэтому мы сейчас через краковские планты поедем на другую часть города, до района Подгужи, и посмотрим, как там обстоят дела. Я очень пугливый человек, мне очень некомфортно ездить, потому что я боюсь, что машина меня собьет, или какой-нибудь велосипедист меня собьет, или я задену какого-то пешехода. Но здесь везде дорожки разлинованы, по крайней мере, там, где мы ехали. Поэтому на данный момент реально ездить комфортно. Но мы еще не проехали дальше, не все дела на сегодня сделали. Мне кажется, что Краков — это просто одно из самых красивых мест, в которых я была. Здесь настолько комфортно и уютно, что дорожка прям на набережной, где ты можешь проехать и смотреть на замок, на реку, на лебедей. И всем комфортно, никто никого не толкает. Все едут в своем темпе, ходят. Я даже видела велосипедистов с кошками, представляете? Или с собаками. Всем хорошо. Просто замечательно. Знаете, иногда ты о чем-то говоришь, но тревожит тебя на самом деле другое. Вот я хотела походить, порассказывать, и, собственно, мы это сняли, как мы передвигаемся городом, посмотреть, насколько он комфортный, но побудило меня это сделать совсем другое. Вот что меня тревожило. Вчера выпал первый снег, а так как я из Сибири, меня триггернуло. Господи, я зимой не дома и так далее. И то есть на самом деле я ходила и думала о том, как мигранты чувствуют себя без тоски. Как бы там плохо не было дома, там уже все равно у тебя остаются ностальгия, это мощная вещь, какие-то воспоминания. Для меня зима — это всегда должно быть темно за окном, а в домах свет. То есть все воспоминания зимние — это ты как где-то у кого-то дома, и вы создаете какой-то уют. Прошло 2 года, мы здесь уже достаточно сильно адаптировались, но ты все равно немножко чужой в этом городе. Поэтому, делая такой ролик, я подсознательно ходила по местам, больше стараясь себя привязать к этому городу, почувствовать себя, отвлечься от тоски, допустим. Поэтому первым делом мы поехали на почту, потому что это сделать нужно было. А второе, мы поехали в магазин канцелярских товаров, потому что я очень люблю канцелярские товары, мне нравится делать открытки, надеюсь, когда-нибудь буду делать что-то еще, и мне нравится их разглядывать, смотреть, как их делают. То есть как будто бы я хотела почувствовать себя местной, которая разбирается в местном товаре, что ли, и так далее. Ходить, выбирать и смотреть и представлять, как, может быть, я здесь когда-то буду что-то свое продавать.
И последним пунктом на сегодня было приехать к магазину Pan tu nie stał. Таких магазинов всего, по-моему, несколько по всей Польше. Чем они крутые? Во-первых, потому что это классная идея. Этот магазин ностальгии по 80-м и 90-м годам, которая сделана с любовью. То есть Pan tu nie stał, это переводится примерно на русский как-то «Пан тут не стоял». Про вот прошлое, когда люди стояли в очередях. Что здесь, что и как бы в России. Там каждый товар, он отображает какую-то бытовую деталь того времени, которая прошла через, не знаю, как такую пленку ностальгии. Вот так же и я хожу и ностальгирую по своему дому, и также по своему детству, потому что многие вещи похожи. Я родилась в 90-е, но все равно некоторые вещи схожи. Вторая причина, почему я захотела снять этот магазин. Магазин очень классный. Почему я вообще решила об этом рассказать? В общем, этот магазин сделала группа людей из Лудзи. Они хотели именно качественные вещи делать. Их немного, это не массовое производство, этих магазинов нет, как сети по всей стране. Но при этом, чтобы каждую вещь ты брал, и брал как бы частичку, не знаю, Польши, что ли, с собой, ее истории. Я обожаю такие места, я обожаю, когда сувенирку или товары делают с какой-то смыслом, идеей или приколом. И здесь тоже, здесь есть шапки, как у лыжников. У нас тоже раньше катались лыжники в таких шапках с помпончиком и разными надписями. Здесь есть футболки, толстовки, шарфы с какими-то польскими надписями. И очень интересно по дизайну красиво сделано. То есть это хочется взять с собой, и как бы даже если, допустим, ты не живешь в Польше, кому-то подарить как частичку Польши. Это классная идея, как такое пропагандирование в хорошем смысле культуры Польши, ее истории. Я бы безумно рада, если бы у меня в Сибири, в Новосибирске была какая-нибудь прикольная сувенирка, и я могла ее забрать с собой. Если вы знаете места подобные, которые как-то интересно репрезентуют Польшу, напишите в комментариях, я постараюсь их посетить. Сейчас уже 3 часа, в Кракове же скоро начнет темнеть. Мы ездили, по сути, часов 4 или 5 по всему городу, по разным делам, в разные места, и везде было достаточно комфортно ездить. И это как бы человек, я, который очень плохо ездит, боится и так далее. Мне кажется, комфорт состоит в том, что на самом деле здесь машины ездят спокойно, люди передвигаются спокойно, и ты не чувствуешь себя некомфортно или не в безопасности, что тебе кто-то навредит или ты кому-то навредишь. Мне кажется, эксперимент удался. Мы смогли сделать все свои дела, и нигде нам не было некомфортно ехать на велике. Иногда мы записываем здесь, на этом канале, такие ролики про настроение, про прогулки, про какие-то мысли о миграции, мысли об адаптации в новой стране. Я думаю, может быть, кому-то это пригодится. Много нас смотрят поляков, которые не живут в Польше и, возможно, скучают по Польше. Делитесь своими эмоциями, как вы прожили свою миграцию. Я вот периодически чувствую себя отлично, иногда на меня накатывает, тогда мне кажется важным проговаривать то, как это проживать миграцию, что ты чувствуешь. Важно все хорошие воспоминания, какие-то тоже о доме во что-то превращать, чтобы они не пропадали. Ну и пытаться начинать строить здесь жизнь свою, по-новому смотреть на все, потому что когда-нибудь, может, через 10 лет я там, не знаю, вдруг уеду из Польши, и этот период для меня будет ностальгическим, классным периодом, который будет что-то мне напоминать. Я думаю, он будет напоминать мне о хорошем, потому что в Кракове действительно комфортно жить, очень классно ездить на велике, думать о своем и чувствовать себя безопасно. Поэтому подпишитесь на этот канал, здесь мы изучаем Польшу, поставьте лайк и берегите себя.